Уверенность – это не только слова, но и язык тела. Хотите казаться уверенным? Вот несколько техник невербального общения. Прямая осанка. Стойте или сидите ровно. Плечи расправьте. Голову держите прямо. Это позиция силы. Твердый взгляд. Смотрите собеседнику прямо в глаза. Не отводите взгляд. Это показывает вашу уверенность и заинтересованность. Уверенные жесты. Избегайте закрытых поз, таких как скрещивание рук. Используйте открытые жесты, чтобы показать свою открытость и уверенность. И не забывайте улыбаться. Это делает вас более доступным и дружелюбным. Эти простые техники помогут вам произвести впечатление уверенного человека. Хотите узнать больше? Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Ссылка в описании профиля.